Снова на новом видеоролике на канале Фрич. Меня зовут Илья. Как обычно, хочу сказать перед началом ролика: подписываемся, ставим лайки. От 6 до 10 лайков я выпускаю новый видеоролик. Но не в этот же день, но на следующий, либо на какой-то еще. И чтобы не было никаких звуков посторонних, я просто даже ничего не трогаю практически. И хотела сказать, что простите, что не было так долго видео, скоро начну опять снимать. У меня появился новый телефон, можно снимать. И сыграем мы когда-нибудь, когда я смогу. А сейчас я не могу, я просто напомнить, что скоро выйдет видеоролик либо по Critical Ops, либо по PUBG. Ну и еще что-то потом я, если что, расскажу. Всем удачи, всем пока.